прочту несколько лирических стихотворений. На круги своя. Я отдыхал 2 месяца в деревне, от пробок мегаполисных скрывался, в лягушке каждой признавал царевну, в любви соседки леськи признавался. Я возвращаюсь к уличному драйву, оставлен отпуск там, за поворотом, где на лугу нескошенные травы закату щекотали подбородок. Село и город выяснилось тёзки по именам и кличкам на заборах. Асфальтовые грядки перекрестков украшены стручками светофоров. 3 вспыха, красный, желтый и зеленый, но хода нет к заваленке и в сенке. В стекло своей округлостью рифленой напомнит леське сбитые коленки. Или вот такое стихотворение. Тогда еще такое, тоже на эту же тему, лирическое стихотворение, называется «Отчаяние». Мы встречались, мы венчались, мы промчались по любви. Паутинка, истончаясь, шепчет пальцем: «Разорви! Я в лесу не потерялся, я в лесу теряю стыд. К статным соснам в рыжих рясах жмутся грешники кусты. Я был грубым, я был глупым, нес порой такую дичь. До крови кусаю губы, не зови, не плачь, не хнычь. Где ты, с кем ты, я не знаю. Мы давно с тобою врозь, больно, тишина лесная, прокукушена насквозь».